Я много пил и мало спал. Я поздно встал и уже устал. Я не понял вопрос и не знаю ответ. Ты меня понимаешь, а я тебя нет. Я читаю тексты и учу слова. У меня от них болит голова. У меня от них культурный шок. И я не понимаю, почему мне хорошо. У меня есть девушка и друзья, но они не всегда понимают меня. Они говорят слишком быстро, у них каждое слово как выстрел. Учитель хочет знать, что я делал вчера, но я понимаю, это только игра. И я, как всегда, говорю, что отдыхал, а он не понимает, почему я устал. Говорим по-русски в Москве и в Иркутске. Я ем только борщ, оливье и блины. Ночью мне снятся русские сны. Я слушаю кино и Ленинград. Я улыбаюсь только, когда я рад. Я уже люблю Анну Каренину. Я начинаю понимать Ленина. Я хочу прочитать «Войну и мир». Я хочу в Сибирь, на Урал и Таймыр. Я ношу ушанку и Адидас. Я умею пить водку и квас. Я уже люблю смотреть хоккей. И с русским акцентом говорю «Окей». Я учу русский несколько лет. Я пью кефир и смотрю балет. Я знаю, когда старый Новый год. Я говорю «О боже!» вместо «My God!» Говори по-русски в Москве и в Иркутске. Говори по-русски в Москве и в Иркутске.